Здравствуйте, друзья мои. Очень хорошо, что вы пришли. Располагайтесь поудобнее, одевайте наушники, расслабьтесь и слушайте. Сегодня мы продолжаем читать повесть Николая Васильевича Гоголя «Тарас Бульба». Глава 6. В это время почувствовал он, что кто-то дернул его за полу кафтана. «Пора», — сказала татарка. Они перешли через церковь, незамеченные никем, и вышли потом на площадь, бывшую перед ней. Заря уже далеко румянилась на небе, все возвещало восхождение солнца. Площадь, имевшая квадратную фигуру, была совершенно пуста. Посередине ее оставались еще деревянные столики, показывающие, что здесь были еще, может быть, только неделю назад рынок съестных припасов. Улица, которых тогда не мастили, была просто засохшая груда грязи. Площадь обступали кругом небольшие каменные, глиняные, в один этаж домы с видными стенах деревянными сваями и столбами во всю их высоту, косвенно перекрещенные деревянными же брусьями. Как вообще строили домы тогдашние обыватели, что можно видеть и поныне еще в некоторых местах Литвы и Польши. Все они были покрыты непомерно высокими крышами со множеством слуговых окон и отдушин. На одной стороне, почти близ церкви, выше других, возносилось совершенно отличное от прочих здание, вероятно, городовой магистрат или какое-нибудь правительственное. Оно было в 2 этажа, и над ним вверху надстроен был в 2 арки бельведер, где стоял часовой. Большой циферблат вделан был в крышу. Площадь казалась мертвой, но Андрею почудилось какое-то слабое стенание. Рассматривая, он заметил на другой ее стороне группу из 2-3 человек, лежавших почти без всякого движения на земле. Он вперил глаза внимательнее, чтобы рассмотреть, заснувшие ли это были или умершие, и в это время наткнулся на что-то, лежавшее у ног его. Это было мертвое тело женщины, по-видимому, вдовки. Казалось, она была еще молода, хотя в искаженных и смажденных чертах ее нельзя было того видеть. На голове ее был красный шелковый платок. Жемчуги или бусы в 2 ряда украшали ее наушники. 2-3 длинные, все в завитках кудри выпадали из-под них на ее высохшую шею с натянувшимися жилами. Возле нее лежал ребенок, судорожно схвативший рукою за тощую грудь ее и скрутивший ее своими пальцами. От невольной злости, не нашедшей в ней молока, он уже не плакал и не кричал, и только тихо, опускавшемуся и поднимавшемуся животу его можно было думать, что он еще не умер, или, по крайней мере, еще только готовился испустить последнее дыхание. Они поворотили в улицы и были остановлены вдруг каким-то беснующимся, который, увидев у Андрея драгоценную ношу, кинулся на него, как тигр, вцепился в него, крича «Хлеба!». Но сил не было у него, равных бешенству. Андрей оттолкнул его, он полетел на землю.
Движимый состраданием, он швырнул ему один хлеб, на который тот бросился, подобно бешеной собаке. Из крысы скусал его и тут же на улице в страшных судорогах испустил дух. От долгой отвычки принимать пищу почти на каждом шагу поражали их страшные жертвы голода. Казалось, как будто, не вынося мучений, в домах многие нарочно выбежали на улицу. Не спошлется ли в воздухе чего-нибудь, питающего силы? У ворот одного дома сидела старуха, и нельзя сказать, заснула ли она, умерла или просто позабылась. По крайней мере, она уже не слышала и не видела ничего, и, опустив голову на грудь, сидела недвижимо на одном и том же месте. С крыши другого дома висела вниз на веревочной петле вытянувшееся и иссохшееся тело. Бедняк не мог вынести до конца страданий голода и захотел лучше произвольным самоубийством он ускорить конец свой. При виде таких поражающих свидетельств голода Андрей не вытерпел не спросить татарку, неужели они, однако же, совсем не нашли, чем пробавить жизнь. Если человеку приходит последняя крайность, тогда делать нечего. Он должен питаться тем, чем дотоле брезгал. Он может питаться теми тварями, которые запрещены законом. Все может тогда пойти снять. Все переели, сказала татарка. Всю скотину, ни коня, ни собаки, ни даже мыши не найдешь во всем городе. У нас в городе никогда не водилось никаких запасов. Все привозилось из деревень. Но как же вы, умирая такой лютой смертью, все еще думаете оборонить город? Может быть, воевода и сдал бы. Но вчера утром полковник, который в Бужанах, пустил в город ястреба с запиской, чтобы не отдавали города, что найдет на выручку с полком. Так считает только другого полковника, чтобы идти обоим вместе. И теперь всякую минуту ждут их. Но вот мы и пришли к дому. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания.